Сказка «Морозко». Овдовел дед и женился на другой. У деда была дочка, и у бабы была дочка. Все знают, как с замачехой жить. Перевернешься бита, не довернешься бита. А родная дочь, что не сделает, за все гладит по головке, умница. Падчерице и скотину поила, кормила. Дрова и воду в избу носила, печь топила, избу мила. Ничем старухе не угодишь, все не так, все худо. Вот мачеха и придумала падчерицу со свету сжить. «Вези, вези ее, старик!» — говорит мужу. «Куда хочешь, чтобы мои глаза ее не видели. Вези в лес!» На трескучий мороз. Старик заплакал, однако делать нечего, не переспоришь. Повез старик дочь в лес, оставил под большой елью и уехал. Девушка сидит под елью, дрожит, озноб ее пробирает. Вдруг слышит, невдалеке морозка по елкам потрескивает. С елки на елку поскакивает, пощелкивает. Очутился на той еле, под которой девица сидит, и сверху ее спрашивает. «Тепло ли тебе, девица?» «Тепло, Морозушка, тепло, батюшка!» Морозко спустился на землю, еще сильнее стал потрескивать, пощелкивать. «Тепло ли тебе, девица? Тепло ли тебе, красная?» Девица замерзать начала, еле-еле говорит. «Ой, тепло, голубчик Морозушка!» Тут Морозко сжарился над девицей, окутал ее теплыми шубами, отогрел пуховыми одеялами. А мачеха по девице уже поминки справляет. «Ступай, старый хрыч!» – кричит мужу. «Вези свою дочь хоронить!» Поехал старик в лес. Доезжает до большой ели и видит. Стоит его дочь, веселая, румяная, в шубе, вся в золоте, в серебре. Около сундук с богатыми подарками. Старик обрадовался, положил все добро в сани, посадил дочь, повез домой. Дома старуха печет блины, а собака под столом тяв-тяв. Старикову дочку в злате в серебре везут, а старухину замуж не берут. Старуха бросила ей блин. «Не так тявкаешь, говори. Старухину дочь замуж берут, а старикову дочери косточки везут». Собака съела блины опять. «Тяв-тяв. Старикову дочь в злате в серебре везут, а старухину замуж не берут». Вдруг заскрипели ворота, открылась дверь. В избу идет падчерица. В злате, в серебре, так и сияет. А за ней несут сундук, тяжелый. Старуха глянула ее и руку врозь. «Запрягай», — говорит старый хрыч, лошадь. «Вези, вези мою дочь в лес, да посади на то же место». Старик посадил старухину дочь в сани, повез ее в лес на то же место. Вывалил сугроб под высокой елью и уехал. Старухина дочь сидит, зубами стучит, а Морозко по лесу потрескивает. С елки на елку поскакивает, пощелкивает. На старухину дочь поглядывает. «Тепло ли тебе, девица?» А она ему. «Ой, студена, не скрипи, не трещи, Морозко». Морозко стал ниже спускаться, пуще потрескивать, пощелкивать. «Тепло ли тебе, девица? Тепло ли тебе, красная?» «Ой, совсем застудил! Скинь, пропади, проклятый Морозко!» Рассердился Морозко, что старухина дочь превратилась в лед. Вот и сказки конец. А кто слушал, молодец. Спокойной ночи, малыши!